что самолет здесь настолько старый, что у него еще в подлокотниках есть пепельница. Сейчас тут, конечно, не окурки, но тем не менее, раньше в самолетах курили. Они успели взлететь, уже кормят. Потому что рейс коротенький, на часик. И везде одинаково. Стали формально. Вот мы прилетели сюда. И что дальше? Где теперь жить? Сейчас разберемся.